Всем привет! Сегодня мы нашли столько много птичек, что не знаю. Ребята, посмотрите, что происходит у нас возле дома. Они нам обкакали весь двор. Посмотрите, черные кокули. Это жесть. Это что, Армагеддон надвигается? Посмотрите, их просто куча. Это капец. Я в шоке. Что это за ужас? А я думаю, что у нас капает по крыше. Бам-бам-бам. А это птички нас обкакивают. Николь, ты видишь этот кошмар? И вот это все пролетало, когда мы сегодня в церковь вышли и в машине были. Боже, какой кошмар, ребята. Ну вот, уже улетели. Ого! Ты слышишь? Боже, какой шум аж поднимается, когда они взлетают. Мама! Армагеддон! Нашествие птиц! Люди, помогите! Нас атакуют! Посмотрите, какие тени на землю от них падают. Посмотрите. Светодискотека, смотри, Николь. Как будто от шарика, знаешь, вот этого. Капец. Смотрите, ребята, дискотека от Я шарика. не так рядом еще. Я в шоке. Аккуратно, чтобы на нас не клюнули. Куда вы летите, птички? Ай, на Николь только что какнули. Осторожно, тут могут и не только на ногу, а и на голову какнуть. Пока-пока, птички, пока-пока. Я еще хотела посмотреть там, в этих горах. Мы, кстати, с тобой полезем в горы? Да. Но я думаю, не сейчас, с этой такой. Вот это я так одета в футболочке. Вот, Валера грязный. Да, вот это у нас нашествие птичек. Вон еще, смотри, поднимается. О, да уж. И небо не видно. Николь, смотри, на асфальте какие тени играют. Это капец. А вон еще вылетают. Вон они. Слушай, я боюсь, что они мне сейчас или на голову кто-то усядется, или накакает. Сейчас я залезу немножко на гору. С ума сойти. Их просто тьма тьмущая. Ого! Они летят прямо на меня. Тебя что, опять обкакали? Нет, Валера грязный. Он тут погибает. Это какуля. Ого! Сколько их тут в деревьях. Тьма тьмущая. Слушай, а сюда бы сейчас Ариса с ружьем, да? Ох, бы он бы нам добычу наделал. У нас бы была куча птичек. Вот это мне все надо теперь со шланга вымывать. Мам, и засохли тут нормальненько. И тебя пометили птички. Ты им понравилась, наверное. Я- Вот такая девочка, блондиночка, надо ее пометить. Ага. Я куда и ногу поставить. Носочками ходи. Так, Николь, не вступи, а то сейчас это все в дом. Стреляет с ружья, и птички все пугаются. Николь, посмотри, вообще все небо затянуло ими. Кто-то стреляет, чтобы они повылетали быстрее. Капец. Это только что 2 раза пульнул, и все. И тут поднялась туча из птичек. Испугались птички. Да. Всё, а посмотри, вот там над горой какой ужас, вот там Да. вдалеке. Картина как будто
пикселях в черных, это все птички. Нравилось нашествие птичек? Ставь лайк и подписывайся на мой канал. Ребята, сейчас я буду передавать приветы моим подписчикам. Вика Жилина, Эмилия Хесоян, Айша Файнола, Ульяна Кожевникова, Александра Дяченко, Алина Терехова, Александра Телицына, Венера Искакова, Настя Балкина. Всем вам большой привет и поцелуйчики.